Всем привет, я Марина и с вами Школа Сакрамел. Моделирование ногтей на верхние формы очень удобная и быстрая процедура. Особенно она полюбилась мастерам с появлением такого материала, как акригель. Такая техника идеально подходит мастерам, которые испытывают трудности с постановкой обычных бумажных шаблонов. В этом видео я расскажу 10 ошибок при моделировании ногтей на верхние формы. Поехали! Для того, чтобы выполнить моделирование, изначально убираю старое покрытие и длину. Тщательно прочищаю карман под кутикулой при помощи алмазной насадки «Пламя» с красной насечкой. Первая неверная подготовка ногтевой пластины. Необходимо сделать чистый маникюр, а именно убрать птериги. Птериги – это продолжение кутикулы в виде белой или прозрачной пленки, стелющейся на ногтевую пластину. Базу наношу сразу на все ногти и при наращивании очень тонким слоем, втирающими движениями. Если материал попадет на птериги, не будет нужной сцепки и произойдет отслойка. Ноготь подготавливаем мягкой пилкой 180 на 240 грит. Не бафом, для того, чтобы чешуйки ногтевой пластины приподнялись и была лучшая сцепка. Наносим адгезивные препараты, дегидратор, подсушивающий ногтевую пластину, и праймер, который действует как двусторонний скотч для улучшения сцепки. Идеальный материал для работы с верхними формами – это акригель. Некоторые из них наносятся сразу на ногтевую пластину, для других требуется подложка из базы. Я использую пластичную прозрачную базу, наношу ее тонким слоем. Такая база будет повторять все изгибы ногтевой пластины и покрытие будет держаться хорошо. После просушки базы вы можете снять с нее липкий слой, для того, чтобы форма не скользила по нему. Вторая – неверно подобрана форма. От этого этапа действительно очень много зависит и красота, и носибельность будущих ногтей. Предварительно оцениваем состояние ногтей. Какие они по типу: трамплины, плоские или вниз растущие. Для плоских ногтей небольшой изгиб формы и для вниз растущих более сильный. Если вы хотите смоделировать длинные ногти и возьмете формы, которые сильные по изгибу, по итогу ногти будут выглядеть как орлиные, вниз растущие. В таком случае выбираем форму с меньшим изгибом. У моей модели в данном случае указательный растет вниз, ей подойдет форма с сильным изгибом. Другие ногти нормальные при виде сбоку. Выбираю формы с сильным изгибом. У меня форма от марки Nails, которую я приобретала на AliExpress. Если ногти сильно скручиваются, нам придется выбирать более арочные формы. Если формочка плоская, мы можем выполнить с вами следующий лайфхак. Перед тем, как подставлять ее к ногтевой пластине, сжать, чтобы изгиб стал больше. Определились с продольной аркой, с поперечной. Теперь нам нужно подобрать нужную по ширине форму. Прикладываем ее сверху, и она должна закрывать полностью боковые стороны ногтя. Если сбоку мы видим голый натуральный ноготь не закрытой формой, и постараемся на нее сильно надавить, чтобы она закрыла боковые стенки, то материал будет лежать очень тонко, что приведет в дальнейшем к сломам в стрессовой зоне. При виде сбоку у нас должно быть расстояние между ногтем и формой, где будет располагаться стрессовая зона и большее количество материала. Если форма шире, чем ногтевая пластина, это не так страшно, если форма будет уже. Нравятся мои ролики? Хотите знать больше о маникюре? Предлагаю присоединиться к обучению и получить доступ к базе знаний Школы Сакрамел. Более 20 видеокурсов для начинающих и опытных мастеров по цене одного, с получением сертификата. Теперь они доступны по всему миру. Для подробной информации переходите по ссылке в описании. Третье – набор материала. При малом количестве материала недостаточно будет укреплена стрессовая зона, вскоре появятся трещины и ногти сломаются. Когда материала недостаточно, мы видим, что он становится полупрозрачным в зоне кутикулы и по боковым стенкам. Такие боковые стенки очень быстро сломаются,
или будут появляться трещины. Трещины появятся. В стрессовой зоне ногти не укреплены должным образом. При объемном наборе акригеля, при постановке формы он будет везде растекаться. Нам потребуется дополнительная работа в виде выпиливания материала с внутренней стороны. На этом этапе до постановки в лампу вы можете убрать излишки с верхней формы. Четвертая ошибка выкладки. Материал в верхнюю форму выкладываем по принципу моделирования, то есть материала больше центральной ее части, так как там находится стрессовая зона. По боковым стенкам обязательно должен быть материал не меньше, чем 0,5 мм. Распределяю акригель кистью для акрилового моделирования, работаю плоскостью кисти, прижимаю материал, протягиваю, не работаю ее кончиком, так как она будет оставлять неровности и бугристости на поверхности, и нам будет сложнее распределить материал. Набираем шарик соответствующей планируемой длине, приблизительно с горошину. При большей длине он может быть больше. Выкладываем на форму, пропитываю кисть в жидкости и под углом 45 градусов начинаю распределять материал по правилам моделирования. Помню, что стрессовая зона, апекс, находится приблизительно в середине данной формы, и там должно остаться большее количество материала. Не пронзаю носиком акригель для того, чтобы поверхность была ровная. Только проглаживаю пузиком и продавливаю. Сразу формирую нужную мне форму ногтей, чтобы потом не выпиливать из квадрата миндаль. И смотрю на толщину. На свободном крае она должна быть 0,7–1 мм. При тонком свободном крае он сломается. Смотрим при виде сверху на форму, на материал, на его толщину в центральной части, на торец. И когда все нас устраивает, мы можем переносить форму на ноготь. Подписывайтесь на мой инстаграм, там вас ждет еще больше полезной информации. Пятое – сильное давление. Часто случается, когда неправильно подобрали форму. Мастер со всей силы пытается прижать форму к ногтю. Твердый материал не любит тонкой выкладки, и он сразу же сломается. Прикладываем к ногтевой пластине, смотрим, чтобы формочка не уходила в сторону. И тут возникает следующая ошибка, когда мастера сильно давят на форму. Мы аккуратно устанавливаем форму, сильно на нее не давим, чтобы материал хорошо распределился около кутикулы по боковым сторонам. Шестое – затеки материала. Все, что вышло за пределы формы, нужно аккуратно убрать при помощи апельсиновой палочки или кисти, потому что каждый затек – это будущая отслойка. Часто материал попадает под кутикулу, его просто не видно. Внимательно осматривайте область, чтобы не оставлять затеков. Седьмое – воздушные карманы в зоне кутикулы. Часто возникают при давлении на кончик формы, и она приподнимается. Также такой эффект может появиться при неправильно подобранной форме по поперечному изгибу. Например, были ногти арочные, взяли плоскую форму. И наоборот, на плоские ногти взяли слишком арочную форму. Появляются воздушные карманы. Если вы все-таки видите в зоне кутикулы воздушные карманы, выпилите их при помощи твердосплавной насадки. И затем вместо кутикулы доработайте небольшим шариком акригеля и кистью. Восьмая – неверная постановка формы. Ушла в бок, вверх или вниз, ногти не будут выглядеть красивыми. Обязательно смотрите на палец при виде сбоку. Смотрите, чтобы нижние параллели выходили из точек роста и были параллельны центральной оси пальца. Если поставить форму слишком вверх, то ногти получатся взлетными. И наоборот, если опустить сильно вниз – грифозными. Оцениваем каждый ноготь при виде сбоку. И, исходя от этого, регулируем угол постановки. Девятое. Не распределили материал изнутри. При прикладывании верхней формы с внутренней части образуются неровности. Вы их можете выпилить насадкой после наращивания, но проще всего будет перевернуть палец клиента и аккуратно кистью разровнять материал. Такую ступеньку намного сложнее выпилить аппаратом и понадобится времени больше, нежели мы просто заведем кисточку и разгладим этот материал. Важно, не нужно давить сильно на форму, чтобы она не поднялась вверх. Десятое.
перепиливание насадкой в зоне кутикулы. Материала становится так мало, что он может начать тут же отслаиваться на ваших глазах. Работайте аккуратно, не поднимайте насадку на кончик, так как можно пропилить ногти. Нам нужно убрать только видимую ступеньку и сгладить переход от натурального ногтя к искусственному материалу. Если хотите увидеть, как выполнялся данный стемпинг-дизайн, вы можете перейти на мой лайв-канал Марина Литвинова, где я проводила прямой эфир по выполнению данного дизайна. Ставьте свои пальчики вверх, если видео было полезным, не совершайте ошибок в моделировании. Всем успехов в работе! Пока-пока!